Это наркоман кошак. А по-друге, Він чуть-чуть не може співати. Я слова не знаю, в принципі. Я трохи знаю слова. Ще в мене горло болить, тому що коли я гультаю, в мене горло болить. Ну все, ребята, мы с вами будем прощаться. Ні. Да. Буде концерт. Скільки? Як у нас... Ну ладно, мальчики и девочки. Ми в Горіхі вже. У нас такий концерт був, значить і у нас буде такий концерт. Да, только в хате. У нас такий барабанничок був. Ми будемо з подружкою знімати. Ребята, хотите на меня посмотреть? Ну, я з Віолетою барабанчиками, тільки вони поставили вас на вікно, і ви будете дивитися на наш концерт. Ви просто не будете бачити нас, ну, зато музику будете слухати. Да. Ще дайте мені. Ребята, как бы сейчас. Смотрите, вот это я. Правда, чуть-чуть вымазалась. Это и не помешает. Пошли на балкон подивимося. Пошли. Не. Вот тут только. Вон там посмотри. Вот, ребята, что у нас сейчас там. Це ми в п'ятиэтажці були. Да. А вот это моего брата. А это папа и мама спальня. А это моя комната. Просто И на гітарі мелодія. давай. І Максим. пісеньку. Да, у нас есть как раз маленький, миленький зритель. Ща. Ты, зайчик, успокойся. Тут гость. А вот зоем гостей. Смотри. Ай, люли-люли, по полной. Я сейчас. Ай, люли-люли, никто не помнит, какой день. Ай, люли-люли, открываемся по полной. Ай, люли-люли, по полной. Ай, люли-люли, по полной. Ай, люли-люли, никто не помнит, какой день. Ай, люли-люли, открываемся по полной. Ай, люли-люли, по полной. Ай, люли-люли, по полной. Ай, люли-люли, Ребят, по полной. По полной. ребята, мы, наверное, уже сейчас... Нет, друзья. Мы сейчас на один перерыв. Ребята, невеличка была пауза, но вы ничего не заметили. Ай, люли-люли, по полной. Ай, люли-люли, открываемся по полной. Вот я. Да, хватит себя показывать. Ай, люли-люли, открываемся по полной. Ай, люли-люли, по полной. Правда, это не мой телефон, а моей мамы. Если что, ребят, я не ходил никуда, ну блин. Кстати, Максим, а скажи, какой у тебя канал? Скажи. Нет. Ну скажи мне хоть бы, я забыла. И ты сразу им скажешь. Нет. Ребята, я вам не расскажу. Короче, его канал называется Мистер Макс. Короче, у него вообще нету канала. Є. Ну, есть. Ну, я просто не знаю, як його по-другому називати. Короче, він називається Продусика Мусика. Дедусики-мусики. Короче, ай, люли-люли, по полной. Ай, люли-люли, открываемся по полной. Ай, люли-люли, по полной. По полной. Давно дай. Ребята. Люли-люли, не знает, якой день. Ай, люли-люли, открываемся по полной. Ай, люли-люли, по полной. Ай, люли-люли, по полной. Ребятки, мы уже с вами на минутку одну прощаемся. Чё это? Нет, ребята. Так, пока мы готовимся, вот наш мистер Котик, а я его мисс Кошак.